Что вы сделали? Да так, развлекался немного, вот что я делал. И что мы имеем в результате? Это энергетическое устройство, которое захватывает электроны, доступные практически где угодно, и переводит их движение в полезную энергию. И как это получается? Ну, когда мы переносим их из окружающей среды, окружающая среда — это источник электронов, когда мы переносим этот источник энергии из его среды по принципу движения воды с гор, которая всегда течет вниз, в результате, в случае с электронами, когда вы их разгоняете и уровень выше, чем в исходной окружающей среде, получается полезная энергия. Как вы пришли к такому заключению? Ну, когда я понял, что ускорение и движение электронов — это впечатляющий источник энергии, я разработал способ их захвата и перевода в более полезный источник. Capture it or transfer it into a more useful source. Что побудило вас этим заняться? Что побудило? Ну, сначала я услышал, что это невозможно сделать. Об этом мне говорили все эксперты. Это прозвучало для меня неубедительно. Ну и тогда я решил посмотреть, что они скажут, если это станет возможным. Когда я понял, что компоненты электрического поля имеют последовательные компоненты магнитного поля, и то, что они равны и всегда появляются вместе, если обратиться к геологии, то можно изучить карты электромагнитных полей, которые говорят о том, что поверхность Земли содержит в себе огромное количество электричества. Это была очень полезная для меня информация. Пытаясь разрешить проблему относительно активности электронов, я понял, что энергия повсюду, и постоянно, и ее очень много, и она идет потоком, пока его не потревожит, не зациклить. Активность циркулирования можно увидеть в радиоустройствах. Итак, вы ускоряете электроны и создаете электрическое и магнитные поля. И ускоряя движение и удерживая эти поля на высших уровнях ускорения, получаете большое количество энергии. You have a gradient that's greater getting back to ambient, so therefore you have a greater amount of energy. Каковы предпосылки вашего изобретения? Профессиональные и научные. История моей работы в сфере нефтяной индустрии. У меня инженерное образование, и я хорошо знаком со всеми разработками, связанными с электричеством, и электромеханикой, и физикой, и со многими другими вещами относительно этого вопроса. Я всегда уделял пристальное внимание разработкам, которые считал подходящими для моего вопроса. Поэтому, когда люди говорят мне, что этого не может быть, забудьте об этом, я считаю это неосмотрительным. Я думаю, конечный пункт — это куда идет энергия. Я думаю, как и любые другие разработки, данное устройство очень прибыльное. Это то, что может быть распространено по всему миру, а не принадлежать кому-то индивидуально или какой-то одной стране. It's something which can be all over the world. It's not something which belongs to any one individual, any one country. Основной эффект устройства — это генерация, которая возвращает кислород в атмосферу. Никакие до сих пор известные доступные энергетические методы не способны это делать. Практически ничто, совершенно ничто, если вы задумаетесь, не использует эту систему. There's almost nothing, there's really nothing out there that you can think of that does not use this system.
Это как-то похоже на то, о чем говорил Никола Тесла? Да, за основу были взяты исследования Николы Теслы. Я пытался как бы проникнуть в сознание Николы Теслы и расширить, и дополнить то, что он делал. То есть вы отлично понимаете то, что он делал? Да, я отлично понимаю ход его мыслей. Откровенно говоря, когда я занялся этим вопросом, я не знал о Тесле. Более 5 лет я не обращался к нему. Действительно? Да. Я знал имя, но не имел представления, особенно о значимости его идей. Люди начали говорить, что я делаю то, что делал Тесла. Я действительно делал то же, что и Тесла. Это меня очень заинтересовало, когда оказалось, что кто-то мыслит так же, как и я. Вы упоминали Джеймса Клерка Максвелла. Да. Что вы можете сказать о нем? Несколько слов. В случае Джеймса Клерка Максвелла он был профессором Кембриджского университета. Он объединил все, что было сделано в этой области до него, и облег в математическую форму, чтобы можно было это описать и повторить. Он был тем человеком, который собрал все части пазла, кроме одного. Вообще, его мысли идут очень близко с моими. Я исследовал его труды, некоторые из его книг, оригинальные экземпляры, имеются у меня в библиотеке. Его труды были изданы после смерти факультетом Кембриджского университета. Некоторые из трудов, что политически вполне корректны, не были приписаны Максвеллу. Иными словами, если бы он получил признание, мы имели бы другую книгу? Да. Очень многое не является открытием Максвелла, по большому счету. Это были разработки факультета физики Кембриджского университета. Я считаю это политически корректно. Например, труд Оливера Хависайда по теории электромагнетизма, я могу показать вам, был опубликован на 50-100 лет раньше. Люди, возможно, думают, откуда я все это беру. Я имею доступ к дюжине университетских библиотек, включая библиотеки в США, Италии, Англии, Германии, Франции. Я изучил все эти библиотеки вдоль и поперек. Я знал с первого момента, что это будет работать и как это будет работать. Like you wouldn't believe. I knew from the first moment that it was going to work and how it was going to work. Really? Правда? Сейчас вы пытаетесь создать что-то особенное? Нет. Все, что я сейчас делаю, это восстанавливаю окружающую среду. Расскажите об использовании радиочастот. Я слышал, что вы используете радиочастоты для этого. Электрон, когда вы раскручиваете его и придаете ему движение, получается электрическое и магнитное поле. И чем быстрее вы разгоняете электрон, тем больше становится электрическое и магнитные поля. Поэтому, когда вы разгоняете электроны до 60-120 оборотов в секунду и одинаковое количество электронов, и затем разгоняете до 1 миллиона оборотов в секунду, кривая роста электромагнитного поля идет таким образом. И когда это происходит, и вы захватываете ее в одной из высших точек, вы получаете гораздо больше энергии при том же количестве электронов, чем в низших точках. Можно сказать, мы получаем свободную энергию, как некоторые это называют. А как вы ее называете? Я бы сказал, что мы получаем то, что там есть. Термин «свободная энергия» используется учреждениями. Они все однотипны. Они все описывают явления различными словами.
Вакуум, атмосфера, эфир. Это похоже на раскручивание хула-хупа. Лучше читать книгу и разговаривать одновременно, чем собирать то, о чем не имеешь никакого понятия. А конкретнее? It's whoever happens to be writing the book or talking at the time, and they're grasping at something which they don't really understand. Хорошо. В 20-х годах люди открыли, что земная кора имеет электрические характеристики. И многие тогда решили, что электрическое поле Земли бесполезно или равно нулю. Но если вы заглянете туда, то обнаружите, что на поверхности Земли невероятные электрические заряды. Они везде, вокруг вас. Они не различаются на коротком расстоянии. И все измерительные электроприборы могут определить различие между базисной точкой и другой точкой. Электрические пучки, когда вы начинаете их измерять, и магнитные пучки, которые, по сути, другая сторона той же медали. Видно, что на самом деле Земля обладает колоссальным электрическим полем. Нет, я уже сделал вывод перед тем, как начать работать над устройством, и это заставило меня начать разработки. Я знал, что это электромагнитная основа. Нельзя рассматривать одно без другого. И когда вы перескакиваете с одного на другое, то вот эта точка перехода и есть то место, где находится полезная энергия. И чем больше вы перескакиваете из одного поля в другое, тем больше это энергия. Это как-то связано с тем, что планета вращается с частотой 8 Гц? Или что-то в этом роде? Земля имеет частоту 7-8 оборотов в секунду. И это сейчас устойчивый показатель. Если вы сможете построить устройство, которое будет захватывать это, то вы получите энергию. Но ее уровень будет очень низким, поскольку вы не перебрасываете достаточное количество электронов. В других электрических системах Земли есть некоторое количество. В одно и то же время и одновременно. Ионные слои располагаются один над другим. Земная кора, поверхность Земли, между слоями земной коры и ионовыми слоями есть огромный электрический потенциал. И в радиоэлектронике мы имеем точную копию, потому что в конденсаторе одна пластина имеет идентичный второй, и между ними происходят разряды. В атмосфере есть также и турбуленция, которая разрушает этот баланс. Поэтому мы имеем молнию и другие электрические волнения. Молния сама по себе образуется над единством. Земная поверхность образует единство. Все, что вы видите над поверхностью, находится над единством. Поэтому молния тоже над единством. Все в природе очень просто. Другие вещи, включая молекулы, они движутся, соприкасаются. Трудно представить, что электрон может вылететь отсюда, не вступив в реакцию с чем-то еще. В качестве наглядности одни электроны имеют больше отрицательный заряд, чем другие. То есть, имея больше или меньший заряд, электроны имеют знак плюс и минус. Поэтому электрон с меньшим зарядом притягивается электроном с большим зарядом. И они оказываются как бы один в другом, и, соответственно, легко распадаются. Когда вы раскручиваете их вправо, получается магнитное поле, когда влево — электрическое. А когда вы их разъединяете, то получаете оба этих поля. И когда они опять соединяются, вы получаете напряжение и магнитное поле опять вместе. Это означает, вы получаете полезную энергию. Это заставляет по-новому взглянуть на весь мир энергии. Это очень простая гипотеза.